Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Извиняюсь, что какое-то время не радовал вас интересным, качественным контентом, но у меня есть уважительная причина. Я готовил тот самый интересный, качественный контент. И именно с сегодняшнего выпуска я еженедельно буду радовать вас интересными, познавательными, техническими роликами относительно ремонта и обслуживания конкретно ваших автомобилей. Наверняка, если вы наблюдали, так скажем, за моим творчеством, наверняка вы видели тот ролик, в котором я рассказывал о причинах возникновения течи на рулевой рейке. Ну, естественно, тогда было огромное количество вопросов. Ну, что вы там курите, это под какими препаратами ведущие? Ну, естественно, были и нормальные вопросы. Многие спрашивали: Юрец, объясни, пожалуйста, потекла рейка, что сейчас делать? Потому что в сервисе говорят, нужно поменять сальники, в другой сервис съездили, говорят, менять бесполезно, у вас она все равно развалится. Что делать? Покупать БУ или новую? Как быть вообще в данной ситуации? Проблема заключается в том, что на том примитивном уровне, именно на том ролике, я просто не мог технически объяснить, из-за чего конкретно возникает течь сальников, потому что многие просто не понимали. Конкретно в этом ролике мы поговорим, из-за чего возникает стук рулевой рейки, ну и частично поговорим о той же самой течи рулевой рейки, то есть сальников рулевой рейки. Для того, чтобы более-менее наглядно показать, из-за чего это происходит, мы соберем небольшой конструктор, который я специально для этого подготовил. На этой схеме, как вы видите, представлены две основных детали, из которых вообще состоит рулевая рейка. То есть без них она работать просто не будет. Это золотник, или же так называемый распределитель, и вал рулевой рейки. Когда мы поворачиваем руль, золотник начинает вращаться. Как вы видите, на нем есть зубчатые передачи, и зубчатые передачи также есть на самом валу. То есть, когда мы поворачиваем руль в одну сторону, то вал начинает за счет вот этой вот передачи вращаться либо в одну сторону, либо в другую, ну, в зависимости от того, куда мы повернули руль. Ну, естественно, такая конструкция позволяет нам сделать такое усилие приблизительно как на «Жигулях» девяточки. То есть руль будет очень тяжелый. Из-за этого на современных автомобилях применяется так называемый ГУР – гидравлический усилитель руля. Что это такое? Обратите внимание, на валу присутствует вот такая деталь. Это силовой поршень. Он присутствует на всех рулевых рейках гидравлического типа. Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы создать определенное давление в правом либо в левом цилиндре. Здесь должны присутствовать еще два цилиндра. Когда мы нагоняем давление в правый цилиндр, вал, соответственно, начинает толкаться в левую сторону. Если мы нагоняем давление в левый цилиндр, то вал начинает толкаться в правую сторону. Сейчас я соберу корпус рейки, и вы поймете, как это выглядит. Так, ну вот, у нас получился корпус рейки, и вот, как я говорил, здесь находится силовой цилиндр. Для того, чтобы он начал функционировать, необходимо сделать его герметичным, то есть установить сальники. Первый сальник устанавливаем справа, второй сальник устанавливаем слева. Теперь происходит то, о чем я говорил. Если мы нагнетем давление в правый цилиндр, то, соответственно, вал будет уходить влево. Если мы нагнетем давление в левый силовой цилиндр, то вал начнет уходить вправо за счет того, что на нем есть вот этот вот силовой поршень, который намертво закреплен на самом валу. Так, теперь, для того, чтобы здесь создалось, соответственно, какое-то давление, необходимо сделать шланги, которые будут идти сейчас объясню к чему. Так, это шланг для левой магистрали, это шланг для правой магистрали. То есть это правый силовой цилиндр, это левый силовой цилиндр. Теперь для того, чтобы вся система начала функционировать, нам необходим бачок ГУР и, соответственно, насос ГУР. Начнем с бачка ГУР. Установим его вот здесь. Так, золотник пока временно уберем, он нам сейчас не нужен. И также установим насос ГУР. Так, и сделаем мы их вот таким образом, подключим. То есть по этой магистрали масло будет идти в насос ГУР. Из насоса ГУР масло будет нагнетаться в вот этот резервуар. Что сейчас будет происходить, сейчас поймете. Значит, смотрите, когда мы заводим двигатель, ГУР начинает работать. Он начинает нагнетать давление, он забирает жидкость ГУР из вот этого бачка и гонит ее вот в эту магистраль. То есть здесь постоянно сохраняется давление. Далее что происходит?
Вот этот золотник, который, в принципе, начинает у нас совершать движение вала влево или вправо за счет вращательных действий, соответственно, этот золотник, он еще служит и распределителем. То есть он распределяет давление между левым и правым силовым цилиндром. Грубо говоря, когда нам нужно повернуть руль влево, золотник начинает гнать давление через вот эту правую магистраль. И, соответственно, он создает давление в правом силовом цилиндре, после чего вал начинает уходить влево. То есть давление начинает идти сюда. Теперь, что происходит, если нам нужно повернуть, соответственно, в другую сторону, то есть вправо? Нам, соответственно, нужно нагнать давление уже в левый силовой цилиндр. В таком случае распределитель начинает гнать давление в левый силовой цилиндр. Но как же быть? У нас получается переизбыточное давление в правом силовом цилиндре. И золотник сделан таким образом, что он начинает стравливать давление с правого силового цилиндра и отправляет это давление обратно в бачок ГУР. То есть таким образом поступает сначала сюда масло, когда оно здесь не нужно, золотник начинает его сбрасывать обратно в бачок ГУР. Но это тоже еще не все. Когда мы, к примеру, едем по прямой и нам просто не нужно нагонять масло в правый либо в левый силовой цилиндр, здесь, как правило, обычно просто циркулируется масло через сам золотник. И когда мы начинаем совершать вращение рулем, то есть влево или вправо поворачиваем руль, то, соответственно, просто золотник начинает распределять давление между правым и левым силовым цилиндром. Вот так эта система, в принципе, устроена. Но для того, чтобы понять, из-за чего вообще произошел стук, разберем конкретно вот этих две основных детали. То есть поговорим о золотнике и поговорим о самом валу. Как я уже сказал, на них присутствует передача. От времени, естественно, эта зубчатая передача ушатывается. У нее появляется люфт и, соответственно, начинается стук. Но стук начинаться может еще и по следующей причине. Помимо того, что на рейке присутствует два сальника, на ней присутствуют еще вот такие вот устройства. Называются они втулки. Значит, втулки сделаны для того, чтобы вал не гулял вот так вот внутри рейки, то есть они поддерживают вал. Когда начинается обычно стук рулевой рейки, обычно это происходит, когда уже вот эти вот втулки, они ушатаны. Вообще, как они выглядят, я вот здесь вот поставлю картинку, чтобы вы могли посмотреть. Вот именно таким образом выглядят эти втулки. Обычно в 90% случаев, когда человек приезжает на сервис, ему говорят, ну давайте мы сначала поменяем эти втулки, посмотрим, что получится. Ну, как показывает практика, дорогие друзья, если ушатаны вот эти втулки, то ушатана и вот эта вот передача. В процентном соотношении где-то на 70% умирает передача золотника и где-то на 30% начинает умирать сам вал. Проверить стук рулевой рейки вы можете очень просто. Сядьте в машину, включите зажигание, только не заводите мотор. Нужно зажигание включить, чтобы руль свободно вращался. И резкими движениями влево-вправо пошатайте руль. То есть надо это сделать именно резкими движениями. И вы тогда услышите стуки такие приглушенные. Это не ходовая, нет, это не рулевые тяги, это именно рейка стучит. А стучит она по двум причинам. Либо это втулки, как я уже сказал, либо это передача. Далее существует следующая еще проблема. Если, скажем, уже произошел стук рулевой рейки, автовладелец, как обычно, как правило, долго ездит с этой проблемой. И когда вал начинает гулять, умирают, соответственно, еще и сальники. Таким образом, когда потекли у вас сальники, я даю 99% вероятности того, что у вас и износилось, и, соответственно, вот эти вот передачи, и в том числе и втулки. Самое страшное, что может в такой ситуации произойти, это если вот этот силовой поршень, на нем есть прокладка это быстренько умирает при таких обстоятельствах. Этот силовой поршень может разбить цилиндр. Если он разобьет цилиндр, то здесь будет слабая компрессия, то есть он начнет перепускать давление из левого силового в правый, ну или справа в левый, в зависимости от того, куда гнать давление. Таким образом, руль будет тяжелый, то есть эту проблему вы уже не решите. То есть даже если замените непосредственно вот этот сальник
бесполезно. Далее, что предлагается в таких ситуациях вообще в автосервисах? Как они ремонтируют стучащие рулевые рейки и, ну, скажем так, как они ловят клиентов? Первое, самое распространенное. Меняются втулки. Это достаточно дешево, они стоят недорого. Поменять можно там, в принципе, на большинстве автомобилей, можно даже без снятия рейки. Втулки поменяли, хорошо, их установили новые. Толку от того, что их поменяли, если здесь присутствует люфт вот этой вот передачи, толку никакого не будет. Она как стучала, так и будет стучать. И по этой причине умрут, соответственно, и эти втулки. То есть это произойдет достаточно быстро. И втулки будут умирать вместе с сальниками. Поэтому, если производится ремонт рейки, то есть нужно устранить ее стучание и ее течь, то это нужно делать комплексно. То есть меняются сначала сальники, они меняются в обязательном порядке. Меняются обязательно втулки. Меняется, обратите внимание, золотник, но тут есть кое-какой подводный камень. Золотник, он идет не просто сам по себе, в его основе, то есть он вращается, когда у него снизу он вращается на подшипнике. То есть, когда меняется золотник, необходимо менять еще и подшипник. Но золотник бывает восстанавливает. То есть, что с ним происходит? Если, к примеру, пропало давление в рулевой рейке, то обычно виноват еще и сам золотник. То есть, на нем имеются тефлоновые кольца, они изнашиваются от времени, пропадает герметичность данной системы. Эти кольца, их можно отдельно заменить. Также меняется отдельно подшипник. Вообще, если вы с этим столкнетесь, я бы на вашем месте приобретал новый золотник, распределитель так называемый, новый поменял бы обязательно подшипник. Имейте в виду, к нему в комплекте могут идти кольца, а могут не идти. То есть нужно смотреть в зависимости от конкретной ситуации. Кольца в среднем стоят 2500, тефлоновый подшипник там в районе 1500, сам золотник в районе 3000 рублей. Сальники более-менее нормального качества, ну, естественно, китайские, других вы не найдете на нашем рынке. Сальники будут стоить порядка 3000 рублей, это хорошие, более-менее качественные. Втулки стоят порядка там 1500-2000 рублей. Самая дорогая деталь, самая дорогостоящая, это сам вал. Насчет вала. Значит, друзья, смотрите внимательно. В продаже есть китайские валы, они недорогие, там в районе 2-3 тысяч рублей. На этих китайских валах умирает моментально вот эта зубчатая передача, то есть долго она не ходит. Более-менее хороший вал будет стоить порядка 9000 рублей. А теперь смотрите, что получается. Если мы меняем вал, мы меняем золотник, мы меняем втулки и сальники, у нас на круг получится порядка где-то 23-25 тысяч рублей. Это вместе с работой, ну и плюс туда нужно будет накинуть еще новые рулевые тяги, соответственно. Ну, здесь их нет, но вы понимаете, что сюда крепятся рулевые тяги. Нужно будет накинуть рулевые тяги, у нас на круг там получится где-то 25-30 тысяч рублей гарантированно. Значит, теперь вопрос, какими комплектующими будет это все восстанавливаться? Если мы говорим о китайских комплектующих, да, у них закупочная стоимость, то есть стоимость захода их в магазин, она относительно невысока. В принципе, как и срок службы. Если вы будете восстанавливать рейку таким способом, то есть китайскими запчастями эконом-класса, фактически вы отдадите стоимость более-менее нормальной рейки, которая выпущена в Италии, либо в Швеции, кстати, выпускает достаточно неплохие рейки. То есть нужно считать, смотреть. Когда вы поедете в автосервис, теперь вы уже знаете, что может стучать в рулевой рейке, я вам объяснил, поэтому в таких случаях меняется золотник, вал. Если вы просто поедете туда менять, повторюсь, если вы просто поедете поменяете вот эти втулки, даже если особо повезет, вы еще поменяете и сальники, то, друзья, я вам даю 99% вероятности, что у вас умерла там еще и вот эта вот главная пара, то есть передач на самом валу и на золотнике. Естественно, многие скажут, можно подтянуть регулировочным винтом, да, хорошо, можно подтянуть, да, без проблем, но у вас износ идет, к примеру, по бокам передачи износ 80%, да, здесь где-то 20%. Со временем у вас по бокам там 70 будет, здесь 30%. Таким образом, у вас все равно будет увеличиваться, соответственно, зазор, и все равно будет рейку закусывать. Поэтому это временная мера. То есть даже если вы подтянете рейку, все равно она будет стучать или того хуже, закусывать руль.
Так, еще важнейшее дополнение к данному выпуску. К сожалению, не все автопроизводители разрешают нам перебирать рулевые рейки, и таким образом они продают их, как правило, в сборе. То есть открываешь каталог автомобильный того или иного производителя, рейка идет только в сборе. Ну, существуют и исключения на некоторые на марки и на некоторые модели автомобилей. Оригинальные производители производят ремкомплекты рулевых рейк. Поэтому, если вы погоните свой автомобиль в какой-то сервис, в котором производят ремонт рейк, обязательно задачитесь таким вопросом, можно ли на ваш автомобиль купить оригинальный ремкомплект. Это очень важно, потому что если это будет все реставрироваться всяким хламом китайским, к сожалению, никаких положительных результатов вас такая работа просто не ждет. Наверняка вы обратили внимание, что формат данной передачи достаточно нестандартный. Да, это полностью авторский контент, полностью авторские декорации. Друзья, мне нужна небольшая ваша поддержка. Обязательно лайкните, обязательно подпишитесь, потому что я вас очень хочу порадовать интересным, качественным контентом. Порадуйте вы меня, поддержите. На данный момент мне сейчас это очень нужно. Так что не прощаемся, скоро увидимся. На следующей неделе я вас порадую очень интересным выпуском, который будет про долив масла, потому что, к сожалению, не все знают, что масло нужно менять, а не просто доливать. И на следующей неделе мы более подробно поговорим об этой проблеме.